Ко святому архангелу Михаилу помолимся. Господи Боже Великий, Царю Безначальный, посли, Господи, Архангела Твоего Михаила на помощь рабу Твоему, изъять имя от враг моих видимых и невидимых. О Господень Архангеле Михаиле, излей мира благостыни на раба Своего. О Господень Михаиле Архангеле, демонов сокрушителю, запрети всем врагом, борющимся со мною, сотвори их, яко овцы, сокруши их, яко прах пред лицем ветра. О Господень Великий Михаиле Архангеле, шестокрылатый первый княже и воевода небесных сил, Херувим и Серафим, о чудный Архангеле Михаиле, буди мне помощь во всем, в обидах, в скорби, в печали, в пустынях, на распутьях, на реках и на морях тихое пристанище. Избави меня, великий Михаиле Архангеле, от всякие прелести дьявольские, игда услышишь мя грешного раба своего, молящегося Тебе и призывающего имя Твое святое. Ускори на помощь мою и услыши молитву мою. О великий Архангеле Михаиле, победи вся противящаяся мне силою честного и животворящего креста Господня. Молитвами Пресвятые Богородицы и святых апостолов, яко ангельских огнезрачных ликов предстоятеля, ангельскими оба языки подобаше восхвалить тебя, Михаиле, но донде же вразумляеми тобою навыкнем бесплотный глаголом, услышащие от человеческих, обаче благодарных устен, сицевая. Видишь,
вещи веры, а часами величия духовной красоты, и силу молниеносные десницы Твои, Архангеле Божий, мы, яко земни, плотью обложении, удивлением, радостью и благодарением ко Творцу всяческих исполняемся, зовуще со всеми небесными силами. Аллилуйя! Чистый, свободен от страстей, спроси нам, причудный Михаиле, небесных чинов начальниче, да вознесшийся мыслью от земных к небесным, хвалебную песнь воспоем тисице. Радуйся, Боже, неизреченные красоты, добро ты ближайший зрителю. Радуйся, предвечный судья Троичества, верный исполнителю. Радуйся, и мужество Бога разделяется небесное воинство. Радуйся, и Боже, слева и прославляй земля родные. Радуйся, от него же трепещет воскресенье. Силу необоримой ревности по славе Божией в себе являя, стал еси во главе ликов ангельских Михаиле, противу дышащего злобою пригордого Деницы, ему же сотенными клевреты его с высоты небесной преисподнюю низвержену сущу, воинство небесное тобою преславневодимое, с весельем, яко едиными усты, пред престолом Божиим возгласиша. Аллилуйя! Тебе, Архангеле Михаиле, весь род христианский велика заступника и дивного бронек с противными помощника, сего ради причудного покрова Твоего сподобитесь желающие, в день торжества Твоего взываем тисице. Престольниче, с любовью и радостью пресветлое торжество Твое совершающих, Ты бы еси в бедах великий помощник, и в час смерти от злых духов хранитель и заступник, всех вопиющих Твоему и нашему Владыце и Богу. Аллилуйя! Видяще Твое противополчищ сатанинских дерзновение,
все чинове ангельсти и с радостью подвигошася во след Тебе на брань за имя и славу Своего Владыки вопиющих, то яко Бог. Мы же, ведущи сатану, под ногам Твоим оповержена, Тебе, яко победителю, зовем. Радуйся им же, мир и тишина на небесе во дворе, радуйся в ней, Боже, духа и злобы, даже до она не сможешься. Радуйся, ангел свея, воинство и силы мира невидимого по истреблению зла направляемой. Радуйся, прилив возмущения и стихи мира видимого из него прощаемой. Радуйся, подъемлющим рань духовом злобы под небесные отели свободничая. Радуйся, истину дающему искушение для напасть и где-то сих укрепи помощниче. Радуйся, Михаиле, великий святиже, за всеми небесными силами. Боготочный источник превеликих чудес явился еси во храме Твоем и же в конях, не точи во змии великий страшный, на месте том пребывавший, силою Твоею потребися, но и струи водные, всякий недух телесный врачующий, открышася, да вси прославляющему Тя, Владыце ангелу, с верою зовут. Аллилуйя! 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 Слышащие и ведущие Тя, яко светило великое, посреди реков ангельских блистающееся, пречудный Михаиле, Тебе по Бозе и Пресвятей Матери Божией прибегаем, озари лучами света Твоего всех нас, вопиющих тисице. Радуйся, Боже, и хранителю пустыни народа Богоизбранного, радуйся, высокий посреднище закона рукой мой сын, сына и да. Суди и вожди Израилевы силой и махрому предаху. Радуйся, честь не Божий пророссий, первосвященец и гвоздействий, так беден я вселедущего Бога приемаху. Радуйся, Богу моя, сильнее закона нам цитание, премудростью снабдевай. Радуйся, суды правды творящим, благость на сердце полагай. Вестника Тя Божий к суде, егда узри некогда маное, недоумения и страха исполнися, мня не жить и к тому на земли, но чен же лжены своя о благости явления и кротости словес Твоих, в радости о имевшем родитеся по словеси Твоему, Сыне Своем Самсоне, благодарнего запи Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссиял еси причудно славою Михаиле, егда во образе человечестве пред Иисусом новином стал еси глаголя, изуй сапог с ногу твоею, аз есть мархистратик силы Господни, таковому явлению твоему чудящийся, с любовью вопием тебе.
Хотя и владыка всяческих показателей, я по жребии сынов человеческих не самослучайней суть, но в деснице его выну содержаться, да дети царством земным заступника и хранителя, да племена и народы к вечному царствию Божию уготовляешь. Сего ради всеведущий о велицем служении Твоем спасению человеческому, благодарни зовут Богу. Аллилуйя! Показа нам, архистратиже, тобою на земли всех чудес, Творец и Владыка, егда храм во имя Твое созданный, от потопления водами речными дивно спасл еси, струям потока в недра земная устремитеся повелевый, еже видя блаженный Архип с духовными чады своими, благодарник тебе возопи. Радуйся, святый храм Божий, несокрушимая украла. Радуйся, правоверных и славы неговоримая преграду. Радуйся, и Божие веление стихи покоряются. Радуйся, и уже все злобки и замысли сокрушают. Странное чудо силы Твоей, яки стратиже Божий, уведя на себе Аввакум, егда по манию Божию восхитив, принесл еси его скоротечне от Иудеи в Вавилон, дати пищу Даниилу, крови со львы заключену, тем же удився при великому действию силы Твоя, возопи с верою, аллилуйя. Вышних Михаиле, престолу царя славы предстояй, недалекись ее от нижних, ратуя выну со врагами спасения человеческого, тем же вси вожделенного Отечества Небесного достигнуть и хотящий, согласно тебе зову. Великие, как и стратежи со всеми небесными силами.
Игнаций, святые горы Афонские, в радостный трепет придоша видяще, как о богобоязненно отрока, неистовно от нечестивых златолюбцев во глубину морскую с каменем повержена, спас Лиси, тем же приявшая его обитель, именем Твоим красующийся, благодарне взывает Бог Господу. Аллилуйя! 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 Ведь и глаголы, и любомудро в смыслы не давлеют по изглаголанию силы Твоей, я, Михаиле, как во единую ночь 185 000 поразил еси от боев царя Ассирийского Синакирима, да накажется прочее не хулить имя Господне. Мы же, почитающие святую ревность Твою о славе Бога истинного, с весельем зовем Тисице. Радуйся, православный поиск непобедимый Боего, радуйся, славянный праздник страхи и сложения, радуйся, правые веры Его благочитания на сади. Радуйся, благочестивые Махарии, на поле брани молодости укрепили. Радуйся, нечестивые молодости Антиохова и Иодова, сами в храме поразили. Радуйся, Михаиле, великий Отец Братишев, со всеми небесными силами. Спастися хотящим нам, буди помощник тверь, архистратиже Божий, избавляй и храняй нас от бед и напастей, паче же от злых навыков и грехов наших, да преспевающе в вере, надежде и любви Христове, с радостью при дивнем заступлении Твоем, ко владыце ангелов и человеку, благодарнее зовем. Аллилуйя! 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 Стена еси верующим человеком, архистратиже Божий, и стол крепок во броне, со врагами видимыми и невидимыми, сего ради от сетей бесовских Тобой избавляемый, благодарным сердцем и усты зовем Тисице. Радуйся, врагом не рыться, противником святые церкви непобедимы противоборничьи. Радуйся, смиренный правозвестником Евангелия, неутомимый спасти. Радуйся, возьми славение, сидящий светом, я их письмовы просвещаю. Радуйся, живу к Ему, приводящих на свете истины и покаяния оставляю. Радуйся, грозный отмстителю, берущимся именем Божиим суем. Радуйся, молниеносный каратель, глумящийся безумие, отанистый святые веры. Пение всякое хвалебное побеждается множеством чудес Твоих, архистратиже Божий, яко совершенно суть Тобою не точию на небеси и на земли, но и в темных сенях преисподней. И те же глубинного змия связал еси узами силы Господней, да избавляй меня от злобы Его,
благословят Владыку небеси и земли зовуще. Аллилуйя! Светоносный служитель истины и чистоты богопочитания явился Иси Архистратиже, егда провидя козни духа тьмы, воспретил Иси ему именем Божиим, да не дерзнет сокровенное тело почившего вождя Израилева Моисея, явите-ка обожению чувственным сыновом Израилевым, сего ради чтуще ныне благосветлый собор Твой, благодарне вопием Ти. Радуйся, чистоту Боговедения, во мне нет, как он завета среди иудеев сохранивых. Радуйся, хлебе, заблуждение, во мне новое, благодать и множество искоренивых. Благодать от Бога с небесей спроси нам, поющим во славу всечестного имени Твоего Михаиле, да осеняеми Твоим заступлением во всяцем благочестии и чистоте поживем, донде же от решений смертью от уст плоти сподобимся предстать огнезрачному престолу Царя Славы, и свите ангельскими возопите. Аллилуйя! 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 Поющим многообразные Твоя чудеса, Михаиле, во спасение наше содеянное, молим Господа и Владыку всяческих, да дух ревности по славе Божией и же в Тебе николи же не оскудеет, и в нас зовущих тисице. Чудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасение рода человеческого, прими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполн силы Божия,
покры нас не вещественным, а крылом Твоим от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобой и прославившему Тебя Господу выну зовем. Аллилуйя! Чудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасению рода человеческого, прими от нас, возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, яко исполни силы Божия, покры нас не вещественным, а крылом Твоим, от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тебя Господу выну зовем. Аллилуйя! Огнезрачных ликов предстоятеля, ангельскими оба языки подобаше восхвалите Тя, Михаиле, но донде же, вразумляеми Тобою навыкнем бесплотный глагола, услыши, аще и от человеческих, обаще благодарных устен, сицевая. Вечность, Господь,
По святому архистративу Божию Михаилу, с умилением сердец наших, помолимся. Святый архистратиже Божий Михаиле, моли и Бога у нас. Святый и великий архангеле Божий Михаиле, неисповедимые и пресосущные Троицы первого ангела предстоятелю, рода же человеческого приставниче и хранителю, сокрушивые свойства своими главу пригордого Деница на небеси и посрамляя выну злобы ковастой гона земли, тебе прибегаем с верою и тебе молимся с любовью. Буди щит несокрушим и забрала твердо святей церкви и православному отечеству нашему, ограждая их молниеносным мечем твоим от всех враг видимых и невидимых, не остави же, о Архангеле Божий, помощи и заступлением и нас, прославляющих дней святое имя Твое, себо аще многогрешные смы, обаче не хочем беззакониях наших погибнути, но еже обратитесь к Господу и оживленным быть от Него на дела благая. О зари, убо ум наш светом лица Божия, и же выну сиять на молниеносном челе Твоем, да возможем разуметь, что есть воля Божия о нас, благая и совершенная, и видите, вся я же подобает нам творить, и я же презирать и оставлять, и укрепи благодатью Господню слабую волю и немощное призволение наше, да утвердившееся законе Господнем, пристанем прочее, влаятися земными помыслами и похотине плоти, увлекающейся по подобию несмысленных детей, скоро гибнущими красотами мира сего, яко ради тленного и земного, безумне забывайте вечно небесное. Над всеми же семи спроси нам свыше дух истинного покаяния, нелицемерную печаль по Бози и сокрушение грехов наших, доставшись нам число дней временного живота нашего и ждевем не в угождении чувств, не в рабстве страстям нашим, но в изглажении зол, содеянных нами слезами веры и сокрушения сердечного, подвигами чистоты и святыми делами милосердия». Егда же приблизится час окончания нашего, освобождения от уз бренных сего телесе, не остави нас, Архангеле Божий, беззащитных против духов злого поднебесных, обывших преграждать и душе человеческий восход в горне, да храняемый тобою, беспреткновенно достигнем онных преслав населений райских, и где же не есть печаль, не воздыхание, но жизнь бесконечная». Исподобшись узреть и пресветлое лице всеблагого Господа и владыки нашего, падши, со слезами у ног Его, в радости и умилении воскликнем: «Слава Тебе, дрожайший Искупителю наш! Иже за премногую любовь Твою к нам, недостойным, благоволил еси послать ангела Твоя в служение спасению нашему». Аминь. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молит ради Пречистой Своей Матери, святого славного архистратига, воинств небесных, архангела Михаила и прочих сил бесплотных, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.